Ремонт в студии Crazy Маника в Новосибирске. В какой-то момент, придя в свою студию, я поняла, что мне некомфортно. Да, многие из вас знают, что я буквально недавно делала ремонт. Но мне снова стало пусто, и я решила, что мне не хватает зонирования в кабинете. У меня не маленькая студия, и стоит много чего из мебели, поэтому выглядит все это несуразно. Лучшим решением, на мой взгляд, стало зонирование. Отделить чайную зону от зоны стерилизации. Чтобы вы понимали, набросок этой перегородки был только лишь у меня в голове. И мне сложно было объяснить парню, что именно сюда надо собрать. Дошло до того, что, применив все свои чертежные способности, отрисовала ее на бумаге. Как вам результат? Стало ли уютнее?